Есть уникальная книга «Энциклопедия Копейская». Это летопись нашего города. В ней собраны истории о судьбах многих копейчан, сотнях событий и фактов из истории нашего города. Поколение за поколением копейчане создавали свой город, вписывая в страницы его летописи строки, наполненные трудом и талантом. Люди – главные герои этой книги, и кем бы они ни были, шахтерами или машиностроителями, врачами или учителями, они – творцы Копейска, его создатели и строители. За строками энциклопедии встают образы людей, для которых Копейск стал главным городом жизни, прекрасной малой родиной. Из сотен биографий наших земляков складывается яркий, значительный образ шахтерского города. Многие из тех, кто возьмет в руки эту книгу, найдут здесь статьи о своих родных и близких, хорошо знакомые имена. А еще они узнают десятки новых имен, неразрывно связанных с историей нашего города и которые мы не должны забывать. Копнет угольную гордую стать, в этом городе кто-то воздвиг. Ей под тяжестью лет не пропасть. Говорят, уголь есть, будем жить, помня тех времена, кто впервые спустился с собой. На шахтерах равнялась страна, их судьба стала нашей судьбой. В 1917 году, во время Октябрьской революции, шахтеры поддержали советскую власть. В период гражданской войны организовали большевистское подполье. За героизм шахтеров город был удостоен высшей награды того времени – орден боевого Красного Знамени. Лишь 7 городов во всем Советском Союзе были удостоены такой награды. Среди них наш Копейск. Небо, дыхание свое затаи, реки, свой бег на мгновение сдержите. Родина, видишь, шахтеры твои, те, что погибли, застыли в граните. Во время Великой Отечественной войны в Крыму проходила линия Трудового фронта. На заводах Копейска выпускались мины, снаряды, авиабомбы, детали для «Катюш». Уже в первые месяцы войны Государственный комитет обороны принял специальное постановление об увеличении добычи угля в Челябинской бассейне и поставил задачу на шахтах Копейска добывать среднесуточную добычу до 12-13 тысяч тонн. Это потребовало героических усилий со стороны копейчан. Все, кто мог, спустились в забой. Когда мужчины ушли на фронт, в забой спустились девушки. И тогда на всю страну прозвучал призыв копейчанки Екатерины Подорвановой: девушки в забой. Было время горькое, край врагом ограбленный, с болью и с науками поднимался бабушка. Только утро серое зорькой занималась, чьи-то жены верные в шахту опускались, грохотали где-то взорванные дали, бабы для победы уголь добывали. За годы войны угольщики Копейска добыли до 16 миллионов тонн угля, неся тем самым большой вклад в обеспечение бесперебойной работы промышленности Урала. За подвиги на фронтах Великой Отечественной войны 10 копейчан были удостоены высокого звания Герой Советского Союза. Федор Алабудин, Иван Васильев, Иван Глухих, Георгий Кузнецов, Павел Огнев, Василий Бахманин, Николай Сириченко, Феодосий Щур, Василий Рыбкин, Семен Васильевич Хохряков, дважды Герой Советского Союза. За трудовые подвиги
11 копейчан были удостоены звания Героя социалистического труда. Уголек, уголек, одаренное солнце земное, как тебя нелегко в темном штреке дробить. Ты подвластен лишь тем, кто овеян и стужей и зноем, кто способен свой край по сыновьи беречь и любить. Историческая память – главный фундамент, на котором строится настоящее и будущее. Это дань нашего уважения к жизни и делам наших предшественников. Летопись нашего родного города подтверждает нашу уверенность в том, что мы живем в городе с интереснейшей и яркой историей, с прочным настоящим и не менее замечательным будущим. Как обычно бежит наша жизнь чередом, мы с годами становимся старше. Только город с красивым названием Колейск. На глазах все становится краше.